В эфире развлекательная передача «Вечер у камина». Не знаю, как вам, уважаемые телезрители, а мне очень нравится, что в январе есть такие многочисленные выходные. Вот такой мини-отпуск, во время которого можно и от будней трудовых отдохнуть, и переделать кучу дел, ну и что самое главное – собраться всей семьей и хорошо провести время. Что и делают герои нашей сегодняшней программы. Они даже к нам навстречу пожаловали 3 поколениями. Давайте знакомиться. Здравствуйте. Даже не знаю, с кого начать. Ну, Валерия, давайте, наверное, я вас представлю, а вы уже потом свое дружное семейство представите, да? Итак, знакомьтесь, Гущина Инна Валерьевна, руководитель органа ЗАГС города Прокопьевска, а также она дочка, жена и мама в одном лице. Пожалуйста, Инна Валерьевна, теперь вы представьте. Ну, совершенно верно. Здесь присутствует моя мама, мой сынок Юра и мой супруг, любимый, дорогой Алексей. Так, ну я так понимаю, что и в полном составе сегодня семья собралась у нас у камина. Ну, к сожалению, папа мой сейчас отдыхает в санатории, поправляет здоровье, наслаждается свежим воздухом. А дочь у нас выросла, закончила институт и сейчас работает, живет она в Кемерово, работает там же. Приехать, к сожалению, не смогла. Но на Новый год приезжала, наверное. Приезжала, конечно, потому что семейный праздник, Новый год, безусловно, как же мы без нее, и она без нас. А вот часто бывают такие моменты, когда вот удается всем вместе собраться за тесным семейным столом? Часто. Слава богу, живем мы недалеко, рядышком, по соседству. И, конечно, всегда общаемся с родителями. Как правило, мы к ним приходим. У них как раз тоже дома камин, уютно, тепло. Ну и нам очень приятно приходить к ним. Они нам всегда рады, и мы всегда рады. И вообще у нас действительно семья крепкая, дружная. Вот мы с удовольствием друг с другом общаемся. Ну, помимо посиделок за столом, Людмила Алексеевна, что любите делать вообще с семьей, когда все вместе собираетесь? Что делаете? Что есть какие-то, ну, такие любимые занятия? Я не знаю, за столом или, может, за пределы дома выходите? Конечно. Конечно, не только за столом. Потом за столом не только непосредственно вот само застолье, поедание чего-то. Мы, когда собираемся вместе, мы организуем игры, аттракционы всякие разные, да. И с удовольствием разыгрываем призы. Мои дети вот уже скоро четверть века как вместе. И я за это время не помню ни одного Нового года, чтобы мы были врозь. Потому что понимаем, что народная мудрость как гласит, как праздник встретишь, так его и проведешь. С кем встретишь, с тем и проведешь. А у нас обоюдное желание встречать праздник обязательно вместе, обязательно весело, дружно. На вашей территории? Да, в основном практически на нашей территории, не только потому, что камин, потому что бабушка прилагает огромные усилия, чтобы стол красиво накрыть, чтобы организовать, выступать в роли массовика-затейника. Вот только хотела, опередили. То есть вы в роли массовика-затейника. Да. Так, ну, внук, например, Юр, помогаешь чем-то? Вообще, что тебе вот в таких семейных делах общих больше всего нравится? Ну, прежде всего, я люблю разговаривать со своими родителями, обсуждать с ними различные вещи. Бабушке, конечно, помогаю в приготовлении праздничного стола. А елку-то наряжали в этом году вместе или бабушка одна? Вместе. У нас вообще практически все вместе, не только на Новый год, и дни рождения обязательно вместе. И праздники какие-то вместе, и в будни вместе, и на огороде работаем вместе. Угу. То есть это тоже такое любимое место и отдыха, и в то же время и работа, да, получается? Ну а как же, дача это однозначно. Это прежде всего работа, а потом же отдых. Алексей Алексеевич, ну расскажите, на даче-то, наверное, на мужских плечах многое что лежит. Любите на дачу, как вот Людмила Алексеевна говорит, или это только вот такое ее любимое занятие? Дача, в общем-то, довольно-таки приятное место, потому что, что бы ни делал, все в радость. Что получается, то и делаю. На даче нам, конечно, нравится. Там даже работать приятно, потому что вокруг все с такой любовью организовано. Это у нас, конечно, заслуга Людмилы Алексеевны. Она не просто массовик-затейник каких-то наших семейных посиделок, каких-то выездов на природу, там, каких-то мероприятий, но и на даче
все, как говорится, она руководит, вот это мы делаем, вот сейчас делаем, а потом обязательно чем-то приятным заканчивается. Обязательно какие-то яства нас ждут, посиделки не просто за столиком, но и За какие-то монополией. игры. В баньку любим сходить, у нас прекрасная банька на даче. Вот и там все организовано. То есть это не только трудовой фронт, но у нас там беседки, где мы можем отдохнуть. Это цветы кругом, это травка, где приятно днем позагорать. А за пределы дачи куда-то отдыхать выезжаете? Если это отдых такой, когда мы на один день, вот на выходной, то мы либо с семьей, либо с друзьями очень любим поехать на лоно природы нашей красивой, кузбасской. Вот, там, где зелено, там, где река. На Кондому, в Зенковский парк. А зимой, конечно, это аквапарки, либо это какие-то зимние виды спорта. Так, Юра у вот нас об этом любит поподробнее. на горных лыжах любит покататься. Давно? Юра, ну, расскажи. Юр, со скольки лет катаешься, стоишь на горных лыжах? Ну, если вспоминать, то, наверное, с 9 лет. Так, папа поставил, Папа да? поставил на коньки, а Сам Юра сам предложил нам. догадался. Страшно ли уже сейчас уже ас? Нет, не страшно, но и не ас. Нам страшно, когда мы смотрим на его вот эти вот все кульбиты, нам страшно, а ему хорошо, весело. А мама катается на чем-нибудь? Мама катается на лыжах, на горных тоже, люблю. Ну а так, если так более безопасные, как бублики, да, ну тоже с какой-нибудь хорошей, веселой высоты, вот, чтобы было что вспомнить. И очень люблю воду. То есть плавание для меня вообще это колоссальное удовольствие. Ну, когда бассейн, тогда бассейн. А так, конечно, предпочитаем поехать куда-нибудь, где море, где тепло, где много фруктов, солнца, воды. А какой компании ездите? Семья и обязательно какие-то друзья присоединяются. Друзей-то много у вас? И у нас очень хорошие друзья, которые легки на подъем, с которыми приятно общаться. Умные, веселые, позитивные, которые действительно легко в походы. Даже да, так? Пожалуйста, да. Конечно. Вот, на какой-то культурный досуг, театр, кино. Ну и сами мы такие как-то, может быть, где-то излишне рискованные. Людмила Алексеевна смотрела наши последние видеосюжеты с отдыха в Таиланде, когда мне слон массаж делал. Она говорит: Инночка, ну как же так? А вдруг бы он наступил неосторожно? Ну как-то мне даже в голову не приходило. Зато впечатлений масса, да? Авантюрист, да? А не в маму, что ли? Нет, в папу. В папу. Папа у нас, папа, да. Папа может до сих пор еще на высокую гору забраться и спуститься на лыжах в его возрасте, да, и на коньки вот он стал. Да, он у нас из горки съехать, с с вышки любой, да, из прыгает. вышки прыгнуть. Высоко забирается на вышку, в бассейн прыгает. Да. И я вот свое детство вспоминаю, у меня было очень интересное, насыщенное детство. И вывозили меня и на море, и здесь на природу, на сибирскую. А сколько мы грибов, ягод собрали, рыбу поймали. Вот. А вы одна в семье, Инна Валерьевна? Я одна. Одна. Да. Есть плюсы, есть минусы, но плюсов я больше нахожу. Ну, наверное, в силу того, что я вообще не люблю минусы искать. Но тем не менее, у вас-то в семье двое детей. Ой, намного Алексей Алексеевич, больше. вы настояли. Как получилось. Я тоже вот низкий поклон хочу моей свекрови передать. Она своих мальчиков воспитала так, что с них нужно брать пример. Как у меня дочь говорит, она у меня еще не замужем, но я когда говорю, ну ты подыскивай, смотри кого-то, она говорит: мама, в 69-м году таких, как папа, уже выпуск закончили, поэтому таких уже, как папа, наверное, надо поискать. Но что-то подобное обещала нам. Слушайте, это подобрать. самый лучший комплимент, какой дочь, наверное, может Ну, сделать. конечно, от дочери такое приятно слышать. Юр, а вот ты скажи, вот столько традиций в семье, да, казалось бы, они вот такие обычные, но так, да, вот так сплачивают и дорожить друг другом, да, учат. Ты какие-то вот традиции, которые у вас в семье, в свою семью, когда создашь, хотел бы, чтобы вот у тебя было так? Конечно. Что, например, вот? Ну, естественно, посиделки всей семьей, естественно, выход в различные страны. То есть отдых вместе, да? Да, всегда надо с семьей находиться вместе. Никогда не терять этой связи.
всегда вместе, праздники вместе, будни вместе, живете рядом тоже, да, наверное, где-то? Ну вот, бывает же, да, и ссоры здесь же, и разногласия, споры какие-то. Ну вот как вы ходите, как сохраняете вот этот баланс в семье? Я вообще-то не знаю, вы помните, чтобы мы когда-нибудь ссорились? Нет, нет. Мы друг другу не Сложно надоедаем, вспомнить, это да. точно, и стараемся дополнять друг друга. Это мы не лукавим, действительно так. И когда я анализирую вот свою жизнь, я как-то вот думаю, ну вот за что-то, вот, я не знаю за что, но вот такое счастье мне выпало, и я даже не мыслю, чтобы как-то было иначе. Да, может быть, нам Как-то привили мы, да. те ценности, которые, в общем-то, и ведут нас по жизни. Благодарность, уважение, которые помогают, в общем-то, находить общий язык, не спорить или не доводить до конфликта. Понимаете, вот семья, она должна, так же как и общество в целом, должна строиться на определенных моральных устоях, на определенных нравственных качествах. Если люди друг к другу относятся уважительно, если они друг друга стараются поддерживать, тогда у них и будущее, тогда это общество и эта семья, она будет жить. Вот вы сказали, Инна Валерьевна, что у вас было замечательное детство. Юр, вот ты свое детство, сейчас там юность, да, отрочество, ты вот счастливым можешь назвать? Также вывоз на природу очень помог. То есть и с друзьями я хорошо ладил. Я хочу добавить еще, Олечки нашей нет с нами, а я бы хотела к счастливому Юриному детству еще комментарий дать. У него замечательная сестра. Когда он родился, ну, я не знаю, у нее такой был восторг, что у нее братик. А сколько разницы? Разница почти 7 лет. Вот. То есть, казалось бы, Юра у нас появился на свет, когда Оле надо было идти в школу, ей надо уроки делать. И тем не менее, она первым делом, прибежав со школы, она: братик, где братик? Она его купала, она его кормила, заботилась о нем. То есть вообще с такой любовью к нему относилась, что она Приезжает сейчас Юрочка очень покормить, в заботится, первую и очередь. привет ему передает, и приезжает домой, там такая любовь. Возвращаясь к временам вашей молодости, да, вот, Инна Валерьевна, в таком месте красивом работаете, в одном из красивейших, такой прям бальзам на душу, наверное, когда приходите, ну, когда праздники, да, когда не рутинная такая работа в ЗАГСе нашем. Ну вот скажите, пожалуйста, когда смотрите столько перед глазами влюбленных, которые соединяются, да, женихов, невест, видите свою свадьбу, вспоминаете часто, сравниваете, может быть, или просто такой ностальжи, нет? Но я свою свадьбу вообще вспоминаю. Без напоминаний. Свою свадьбу вспоминаю, и, вы знаете, это тоже особая такая была ситуация. Естественно, мы прибегали к помощи тамады, и тамадой была моя хорошая знакомая. Она училась в Институте культуры, и моя свадьба была ее выпускной работой. Вот она постаралась-то. Мы с Алексеем в каких только конкурсах не участвовали. Было все весело. Покоя не было. Да, покоя не было. И у нас со стороны Алексея очень многочисленная родня. Я говорю, сам Алеша, он третий сын в семье, младшенький. Вот. И у них вообще очень много родственников здесь, в Прокопьевске. Вот. Поэтому свадьба была большой, веселой, настоящей. Праздновали мы ее во Дворце культуры Маяковского. Вот. То есть места нам меньше, Места нам было никогда. мало. Да, нам было даже там места мало. Вот, свадьба прекрасная была. И это был 92-й год. Вообще там было, да, что вспомнить. Все было неожиданно, интересно, цены росли. Вот, ну, мы... Дефицит, да, наверное, дефицит да? был, да, поэтому... Ну, вопреки всему, свадьба была запоминающейся. И наши родственники до сих пор вспоминают. А вот у Инны с Алексеем на свадьбе вот было так-то, так-то. Всем очень понравилось, все по-настоящему радовались за нас. Алексей Алексеевич, ну давайте уже все карты так откроем. Шаг до того, как под венец повели Инну Валерьевну. Предложение-то как делали? Это было не спонтанно, естественно. Думал я хоть и немного, но тем не менее предложил, она согласилась. Я не Сразу. отказалась. Сразу согласилась. Долго дружили? Нет, ну мы Нет. познакомились практически в октябре, а уже 8 февраля свадьба. в феврале уже свадьба. Вот, кстати, про знакомство. Вот, Юр,
знаешь? Отпрыски знают ваши, как Историю состоялась, история знакомства, как состоялось знакомство? Ну, на самом деле родители в детстве жили рядом, поэтому знать друг друга в лицо, я думаю, они знали. А знакомство конкретное, то есть и разговоры такие серьезные уже. Они учились в одном городе и познакомились они в поезде, когда ехали как раз по институтам. В поезде? прав. То есть вы в одном, получается, да, рядом в были? одном вагоне, да, В одном ехали вагоне. в одном купе и познакомились. Провели буквально всю ночь за разговорами. Людмила Алексеевна, ну а кавалер сразу понравился или нет? Жених-то Вы знаете, избранник. Такая ирония судьбы. Я тогда как раз работала в ЗАГСе. И они пришли заявление подавать именно ко мне. С ума сойти. Поэтому я и увидела тогда действительно впервые молодого человека, который мне понравился с первого взгляда. Ну вот вообще множество анекдотов про тещу, харизмов про тещу, на такие острый на язык зятья сочиняют. Не знаю, я Нет, таких ну, вы не знаете. Ну вот говорят, знаете, что, например, отношения с тещей прямо пропорциональны квадрату расстояния до нее. То есть чем дальше, тем лучше. Вот у вас как? Как отношения строите? Возможно, какая-то в этом есть, может быть, выдумка или, как говорят, традиция, но это нас обошло мимо, и мы, в общем-то, рады. Это не про нашу Это тещу. не про нашу семью, не про нашу тещу. Мы живем и, в общем-то, только радуемся. Но Новый год – это праздник, когда даже те, у кого пока нет семьи, не должны остаться без внимания, заботы и, конечно, подарков. Мальчишки и девчонки из детских домов в торговых центрах на елках развесили открытки для Деда Мороза со своими пожеланиями. Одно из них исполнили и гости нашей сегодняшней программы. У нас пополнение, к нам присоединилась новая гостья. Леночка, здравствуй. Здравствуйте. Вот когда ты писала открытку Деду Морозу, такая взрослая, верила в чудеса. Сколько тебе сейчас лет? 17. И как, в чудеса верится до сих пор? Верится хочется в чудеса. Хочется проводить Новый год в теплой обстановке, в семье, конечно же, с самыми любимыми и родными людьми тебе. Что ты такое вот в руках держишь? Я так поняла, что все, что загадывала, все сбылось у тебя. Все, что хотела от Деда Мороза. Все, что хотелось, у меня сбылось, но я хочу, чтобы у меня душевно сбылось. Я хочу найти своих родных, то есть друзей побольше, то есть справлять с ними Новый год, родных родственников своих найти, с ними проводить больше времени. А вот такое материальное желание, все, что хотела, все исполнилось? Ну расскажи, что там держишь в руках сейчас. Это маникюрный набор. Я люблю ухаживать за ногтями, люблю красивые ногти. Ну, то есть, может быть, я не знаю, будешь за кем-то тоже ухаживать, кому-то? Да, я люблю ухаживать за чужими ногтями и за своими ногтями. Как знать, да, может быть, у нас в ближайшем будущем Лена станет мастером красоты. Инна Валерьевна, Людмила Алексеевна, не побоитесь к новоиспеченному мастеру красоты прийти? Конечно, нет. Посмотрите, какая девочка очаровательная. Лен, ну, может быть, хочешь какие-то слова сказать? Я хочу пожелать в новом году всем счастья, самого главного здоровья, благополучия, чтобы люди оставались чистыми, самое главное искренними. Спасибо вам большое. Да, На Леночка, здоровье, пожалуйста, деточка. пусть твои все мечты сбываются. Вот, поэтому, конечно, мы были рады сделать приятный сюрприз. Вот, надеемся, что подарок был Принесет пользу. Да, Чтобы этот день запомнился надолго, и чтобы все пожелания сбылись. Фото на память. Давайте поздравим всех с Новым годом. От души всем прокопчанам счастья, здоровья, радости в жизни, благополучия в семье. Не забывайте о своей семье, проводите новогодние и рождественские праздники вместе. чтобы в семье были любовь, взаимопонимание, чтобы все заботились друг о друге, потому что это тоже дарит нам ощущение счастья. Благополучия, здоровья, счастья, любви, уважения и благодарности друг другу. С Новым годом! Я присоединяюсь ко всем сказанным пожеланиям. Будьте в новом году счастливы, знакомьтесь, влюбляйтесь, создавайте семьи, чтобы вот так в зимний вечер
собраться всей семьей у камина. До встречи!